Этот дом тебе не положен. Уходи, иначе я позвоню в милицию». А через неделю из старого, закопченного камина достали письмо деда. И там, черным по белому, было написано, кому на самом деле принадлежит этот дом. Дом, с которого все началось, стоял на холме. Старинный особняк с облупившейся штукатуркой и массивной дверью, которую дед никогда не менял. «Дерево живое, как и дом», — любил повторять он. «Пока дверь родная и дом наш». Ему было 78, когда его хватил инсульт. Прежде чем мы продолжим, напишите в комментариях, из какого вы города, и приходилось ли вам когда-нибудь ухаживать за пожилыми людьми. Мне правда интересно почитать ваши истории, потому что у каждого свой опыт. И, конечно, не забудьте подписаться на канал и поставить лайк этому видео. Продолжим историю. Когда деда хватил инсульт, я вернулась из другого города, бросив работу. Всем казалось, что на неделю, максимум на месяц. Но так получилось, что задержалась. На 7 лет. Эти 7 лет потом все мои родственники называли одним словом. «Ну ты же просто жила у деда, что тебе еще надо?» Они не видели ночей с тонометром, судорожных поисков скорой. Не видели, как я училась менять пеленки взрослому человеку, который вчера еще сам чинил замки, а сегодня не мог застегнуть пуговицу. Зато они отлично помнили, что дом старый, но дорогой, и земля вокруг уже давно на вес золота. Меня зовут Лена. Это моя история. И моя месть. Когда у деда случился инсульт, рядом оказалась только я. Мама жила с отчимом в другом конце города. Дядя Коля, старший сын деда, давно переехал в столицу. Тетя Зина, младшая дочь, даже на похороны своей матери еле приехала, поэтому ждать ее у больничной койки отца было бы наивно. Я пришла в реанимацию и увидела, как человек, который всегда казался мне каменной стеной, лежит с трубками, беззащитный, с пустым взглядом. Губы шевелились, но слов не было. Врачи сказали прямо: инсульт тяжелый, прогноз осторожный, нужен уход. Долгий, систематический. «Родственники есть?» — спросила врач. «Есть», — ответила я. «Но я пока одна». Тогда я еще не знала, что эта фраза станет для всех удобной. «Ты же уже там, Лена. Ну, посиди с ним. А? Нам просто некогда». Деда через 2 недели перевели домой. Спальню на 1 этаже пришлось полностью переделать. Выкинули старый тяжелый шкаф, поставили больничную кровать, специальный матрас. Я училась ухаживать за ним у медсестер, смотрела ролики, читала статьи ночью. Родственники звонили. Первые 2 месяца часто. Интересовались, как он. Спрашивали, не нужна ли помощь. Деньги есть? Может, продукты купить? Может, сиделку взять? А ты себе жизнь устраивай. Красиво звучало. Только на деле все сводилось к фразе: «Ты там держись, Лена, если что, звони». Я звонила, но чаще просто не дозванивалась. Первые обиды пришли не от них, а от самого деда. Инсульт поменял его характер. Иногда он срывался. «Ты куда ставишь?» «Не так», — кричал он, когда я пыталась поправить подушки. «Осторожно, больно. Да что ж ты все через...» Он срывался на мат. Я кусала губы и молчала. Понимала, что это не он. Это болезнь. Но от этого не было легче, когда ты меняешь мокрую простыню в 4 утра, а человек, за которым ухаживаешь, шипит: «Ты все делаешь не так, Лена». Иногда я уходила в ванную, закрывалась, включала воду и просто сидела на полу. Дышала, считала до 100. Возвращалась и снова улыбалась. «Ну что, дед, чай будешь?» Иногда он был другим, тем прежним. В такие дни он вдруг становился добрым, почти стыдливым. «Ленка, прости меня», — говорил он хриплым голосом, когда я поила его из ложечки. «Это все не я». «Знаю», — отвечала я, — «не переживай». Однажды он неожиданно попросил: «Принеси мне, пожалуйста, шкатулку из шкафа с документами». «Сейчас?» «Сейчас». Я открыла старый шкаф, тот самый, который он не разрешал трогать с моего детства.
На верхней полке стояла темная деревянная шкатулка с царапиной сбоку. Я принесла. Он трясущимися руками достал оттуда пачку бумаг, посмотрел на них долго, тяжело, потом на меня. «Спрячь», — попросил, — «но не сюда». «Куда?» «В камин. За кирпичом. Помнишь, где сажа всегда сильнее всего?» «Угу. Вот туда. Только не сейчас. Потом. Когда меня не станет». Эта фраза вспыхнула и пропала. Я тогда не придала ей значения. Подумала. Просто стариковские странности. Я не знала, что эти бумаги перевернут все. Родственники в дом практически не приезжали. Дядя Коля все время был на работе. Тетя Зина болела, ухаживала за внуком, занималась важными делами. Самым прилежным оказалась моя мама. Она приезжала раз в месяц, иногда 2. Привозила продукты, ругалась на деда, ругалась на меня, но хотя бы была. «Ты на себя посмотри», — ворчала она, стаскивая с меня вытянутую футболку. «Ты как тень». «Нормально все, отвечала я. «Ничего не нормально. Ты молодая девка, а живешь как сиделка бесплатная. Почему ты одна все тащишь? У него же еще 2 детей». Я пожимала плечами. Она была права, но спорить не было сил. «Ты уверена, что он тебе что-то оставит?» — как-то спросила мама. «Они же потом все растащат». «Мам, ты о чем? Мне стало неприятно. «О доме. Не делай вид, что не понимаешь. Дом — это деньги. Большие. Ты думаешь, они дадут тебе хоть что-то?» «Я не за домом здесь», — сказала я жестче, чем планировала. «А зря», — буркнула она. «Люди за деньги на все готовы, особенно родственники». Тогда эти слова показались мне циничными, потом пророческими. 7-й год ухода был самым тяжелым. Дед почти не вставал. Его рука так и не восстановилась. Речь стала смазанной. Он часто путался, забывал, где находится. Иногда называл меня именем моей бабушки. Нин. «Ниночка, принесешь воды?» Я приносила. Не поправляла. Параллельно я подрабатывала дистанционно. Писала тексты, вела соцсети для небольших фирм. Деньги нужны были и деду, и мне. Государственных выплат хватало на лекарства и памперсы, но не на все. Однажды вечером, в ноябре, когда за окном висел липкий туман, дед позвал меня к себе. «Сядь, Лена», — сказал он неожиданно ясным голосом. Я насторожилась. «Ты меня прости за все, и за крики, и за характер. Я не умею мягко». «Ничего», — улыбнулась я тоже не ангел». «Не перебивай», — отрезал он, и вдруг улыбнулся краешком губ. «В одном ты меня точно переплюнула. В упрямстве». Я засмеялась. «Я все вижу», — продолжил он. «Кто приезжает, как себя ведут. Кто звонит только тогда, когда деньги нужны. Ты думала, я ничего не замечаю? Дед, сейчас не надо». «Надо», — жестко сказал он. «Я тебе так скажу. Дом этот». Он запнулся, дыхание сбилось. «Не говори», — испугалась я. «Не напрягайся». Он махнул здоровой рукой. «Потом», — выдохнул он, — «потом узнаешь. Главное, помни про камин». Эти были его последние осмысленные слова. Через месяц его не стало. Похороны прошли как в тумане. Родственники вдруг все оказались очень занятыми, но нашли время приехать. Дядя Коля появился в дорогом пальто, с тяжелыми часами на запястье. Тетя Зина плакала громче всех. «Папочка, как же так?» — всхлипывала она, держась за сердце. «Мы ж хотели к тебе, все хотели, да вот. Жизнь». На поминках они шептались на кухне. Я слышала обрывки. «Дом же надо оформлять. Как поделим? А Лена? Она кто вообще? Внучка. У нее родители живы». Я молчала. Было не до этого. Ночью, когда все разъехались, я сидела в дедовой комнате, смотрела на пустую кровать и вспоминала его слова про камин. «Помни про камин». Я встала, включила маленький торшер и подошла к старому камину в гостиной. Он был давно не действующий, чисто декоративный. Сажа въелась в кирпичи так, что отмыть их было невозможно. Я провела пальцами по шершавой поверхности. Где здесь искать? Там, где сажа сильнее всего. Справа, чуть выше уровня колена, пятно действительно было темнее. Я нажала.
Кирпич чуть поддался. Сердце ударило в горло. Я поддела его ногтями, осторожно вытянула на себя. За кирпичом оказался узкий проем, а в нем свернутая вдвое плотная бумага. Я нащупала еще что-то. Конверт и маленькую ключницу. Руки дрожали. Я вернулась к столу, развернула бумагу. Это было письмо. От руки. Дедовской, тяжелой, неровной. Я взяла конверт, на нем печать нотариуса. Тогда я еще не понимала, что держу в руках. Но точно знала, это надо спрятать. Родственники в любой момент могли вернуться обсудить дела. Я спрятала письмо и конверт в свою сумку и только потом позволила себе выдохнуть. На третий день после похорон мы собрались у нотариуса. «Надо же все оформить», — сказала тетя Зина таким тоном, будто собиралась помочь всем нам, а не себе. Я пришла с конвертом в сумке, но никому о нем не сказала. Сомнение грызло изнутри. А вдруг это не то, что я думаю? А вдруг там какое-нибудь старое завещание, уже отмененное? В коридоре нотариальной конторы пахло старой бумагой и кофе. Все нервничали. «Ну что?» — сказал дядя Коля, потирая руки. «Узнаем, что там наш старик понаписал». Тетя Зина зло на него посмотрела. «Нормально говори. Отец он был. Когда ему было удобно, да», — буркнул он. Мама стояла в стороне, молчала. Я чувствовала, как она напряглась. Нас пригласили в кабинет. Нотариус, женщина лет 50 в очках на цепочке, поправила папку и посмотрела на нас поверх линз. «Вы дети умершего?» — уточнила она у дяди и тети. «Да», — хором ответили они. «Вы внучка?» — она посмотрела на меня. «Да». «Вы дочь умершего?» — кивок в сторону мамы. «Да», — тихо сказала мама. Нотариус кивнула и заговорила деловым тоном. «На момент смерти завещание в нашей базе не числится, поэтому наследование идет по закону». У дяди с тетей на глазах вспыхнули довольные огоньки. Я почувствовала, как все внутри сжалось. «То есть», — продолжила нотариус, — «дом и прочее имущество делится между детьми поровну». Мама вздрогнула. «А я?» — спросила она. «Я ведь тоже дочь». Тетя Зина фальшиво удивленно вскинула брови. «Ой, Люда, но мы же с тобой все обсуждали. Папа тебя еще при жизни вычеркнул». «Это вы его так научили говорить», — зло сказала мама. «Но по закону я все равно наследница». Нотариус подняла руку. «Давайте без споров. Формально, да, вы тоже наследница». Улыбки на лицах дяди и тети чуть поблекли, но все равно это значило одно. Дом делился между 3 детьми. А внучке, которая 7 лет ухаживала за дедом, закон молчал. Во мне медленно поднималась обида. Но я все еще держалась. «Может, так и должно быть», — пыталась я себя успокоить. Я же правда не рассчитывала ни на что. Но стоило нотариусу произнести фразу. «Внучка права на дом не имеет», как внутри что-то хрустнуло. Не имеет. Дом, в котором я просыпалась по ночам каждый раз, когда у деда сбивалось дыхание. Дом, который я мыла, чинила, топила зимой, когда морозы били по окнам. Дом, за который я платила коммуналку из своих копеек, потому что у деда пенсия маленькая, да и лекарства важнее. Этот дом мне не положен. Я зацепилась взглядом за сумку. Там, в потайном внутреннем отделении, лежал конверт из камина. Нас попросили прийти через неделю, оформить заявление, собрать справки, подтвердить родство. К этому моменту я уже почти ни на что не надеялась. Дядя и тетя чувствовали себя хозяевами положения. В их разговорах все чаще звучали слова «продать», «поделить», «договориться». «Надо будет Ленку вывозить», — сказал однажды дядя Коля, думая, что я не слышу. «Она же там не зарегистрирована». «А если зарегистрирована, выпишем», — уверенно отрезала тетя Зина. «Найдем способ. Сейчас закон на таких, как мы». Я стояла в коридоре и слушала. «Такие, как мы? Это какие? Родные по крови? А я, значит, что? Прислуга?» Эта мысль обожгла. В ту же ночь я достала конверт с печатью. Посмотрела на него долго. Руки дрожали. На нем стояла дата. Год назад. То есть дед составил что-то уже после инсульта. Сознательно.
Я решила не тянуть. На следующий день я поехала к нотариусу одна. Та же женщина в очках подняла на меня взгляд, когда я вошла. «Здравствуйте», — сказала я. Голос предательски дрогнул. «Я нашла вот это у деда в доме». Я положила конверт на стол. Нотариус нахмурилась. «Где именно нашли?» «В камине, за кирпичом. Он сам сказал спрятать». «При вас он не упоминал, что составлял завещание?» «Нет, только про камин говорил». Она аккуратно взяла конверт, посмотрела на печать, на дату, на подписи. «Это моё», — тихо сказала она. «Моя подпись». Сердце ухнуло. «Ну почему?» — начала я. «Видимо, он попросил не регистрировать сразу», — перебила она. «Иногда так делают, если человек боится давления со стороны родственников. Завещание вступает в силу по факту наличия оригинала». Она разрезала конверт, достала лист. Глаза ее пробежались по строкам. Выражение лица изменилось. Сначала удивление, потом легкое уважение, потом деловая строгость. «Вам повезло», — сказала она, и посмотрела прямо на меня. «Точнее, не повезло, а вы это заслужили». Она начала читать вслух. «Я такой-то, находясь в здравом уме и твердой памяти, настоящим завещанием все принадлежащее мне имущество, а именно жилой дом по адресу и земельный участок при нем, завещаю моей внучке Елене. За многолетний уход, заботу и верность. Другие наследники по закону к указанному имуществу прав не имеют». Я не сразу поняла, что это не сон. «То есть», — прошептала я. «Дом ваш», — четко сказала нотариус. «При наличии этого завещания наследование по закону в части дома и участка не применяется. У меня одновременно подкосились ноги и сжались кулаки. В голове вспыхнули слова дяди. «Этот дом тебе не положен». «Очень даже положен». Нотариус вздохнула. «Единственное, что вам нужно — принести свидетельство о смерти, ваши паспорта, документы о родстве. И подготовиться к тому, что остальные родственники будут недовольны. Очень». Я усмехнулась. Горько. Они уже недовольны тем, что я вообще жива. «Поверьте, будет хуже», — сухо заметила она. «Вам стоит все делать строго по закону. Никаких устных договоренностей. Давай подпишем что-то, перепишем часть и так далее». «Давить будут», — я кивнула. «И еще», — добавила она, — «то письмо, которое вы нашли вместе с завещанием, я замерла. Вы его читали? Только пару строк, остальное не смогла. Прочитайте. Думаю, ваш дед хотел, чтобы вы услышали его до конца». Письмо лежало в том же пакете. Обычный альбомный лист, исписанный неровным почерком. Я сидела за тем же столом, за которым дед когда-то чинил свой старый будильник, и читала. «Лена, если ты читаешь это письмо, значит, меня уже нет. Не люблю я разговоры при жизни про наследство. Все это всегда превращается в грязь. Я многое в этой жизни сделал неправильно, в том числе и с твоей матерью. Она была мне неудобна, а я людей, которые не вписываются в мой порядок, всегда отталкивал. Ты это видела. Но ты осталась со мной тогда, когда все остальные нашли оправдание. Ты могла уехать и сказать: «Дед, у меня жизнь». И имела бы полное право. Но ты осталась. Я видел, как ты ночами сидела у моей кровати. Как ты ругалась с врачами, выбивая для меня лекарства. Как ты молча терпела мои крики, понимая, что это не на тебя. Я не умею красиво говорить «спасибо», поэтому говорю по-своему. Дом твой. Не потому, что так справедливо. Справедливости не бывает. А потому, что ты — единственный человек, который реально за эти стены держался. Остальные вспомнят. Про дом, когда меня не станет. Они придут делить то, чего не строили, не чинили и не топили зимой. Я знаю про закон. Знаю, что по нему ты бы ничего не получила. Поэтому сделал все, как считал нужным. Если они будут давить, помни, ты никому ничего не должна. А если совесть заест, тогда это уже твои решения, не мои. Дед. Когда я дочитала, бумага дрожала в руках. Где-то в груди одновременно сжалась и отпустила. Ты никому ничего не должна.
Эта фраза стала мантрой. Следующая встреча у нотариуса стала спектаклем. Мы снова сидели в том же кабинете. Дядя Коля уверенно расстегнул пиджак, закинул ногу на ногу. Тетя Зина демонстративно вздохнула, будто ей все это ужасно тяжело дается. «Ну что?» — сказала она. «Давайте уже поскорее, а? Нам еще риэлтора искать». Нотариус поправила очки, открыла папку, в которой лежало завещание. «За прошедшее время были обнаружены новые обстоятельства», — спокойно произнесла она. «У deceased, то есть у умершего гражданина. Нашлось завещание, составленное год назад. У дяди и тети одновременно вытянулись лица. «Какое еще завещание?» — резко спросил дядя. «Мы же проверяли. Вы сами говорили. Нет ничего. На момент первого обращения в нашей базе его действительно не было», — объяснила нотариус. Но оригинал завещания был предъявлен позднее внучкой, Еленой. Все взгляды повернулись ко мне. В них было все: шок, злость, недоверие, презрение. «Ты что натворила?» — прошипела тетя Зина. «Где ты его взяла?» «В камине», — спокойно ответила я. Дед сам сказал, где искать. Дядя встал. «Это подделка», — заявил он. «Ее надо проверить». «Мы уже проверили», — ровным голосом сказала нотариус. «Это моя подпись, моя печать. Завещание составлено при полной дееспособности гражданина. Подтверждено медицинской справкой». Она начала зачитывать текст. С каждым словом лица моих родственников становились все мрачнее. Все принадлежащее мне имущество, а именно жилой дом и земельный участок при нем, завещаю моей внучке Елене. Другие наследники по закону к указанному имуществу прав не имеют. Тишина была такая, что слышно было, как за окном гудит машина. Первой взорвалась тетя Зина. «Да как ты посмела?» — крикнула она, вскакивая. «Ты что, его окучила там, пока он лежачий был? Ты ему мозги запудрила, да? Сидела тут, ухаживала. Ухаживала, ага. На дом она ухаживала. Каждая ее ухаживала звучало как плевок. Зинаида Петровна, строго перебила ее нотариус, прошу вас соблюдать порядок. Ваш отец был в здравом уме, это подтверждено. Давление на завещателя — серьезное обвинение, и вы сейчас говорите это без каких-либо доказательств. Но тетю было уже не остановить. «Ты неблагодарная тварь», — накинулась она на меня. «Мы тебя в детстве к себе брали, кормили, нянчили, а ты нас вот так. Дом нам отрезала». Я почувствовала, как во мне поднимается волна. 7 лет я глотала обиды. 7 лет молчала. 7 лет объясняла себе, что так проще. Но сейчас было по-другому. «Вы меня нянчили?» — удивленно переспросила я. «Интересно, когда?» «Когда я в 10 лет сама до школы добиралась, потому что мама сутками работала, а вы были заняты? Или когда вы забыли позвонить деду на день рождения и потом сказали, что просто выбило из головы?» Тетя открыла рот, но я не дала ей слова вставить. 7 лет», — сказала я ровным голосом. «Я жила с ним, с вашим отцом. Меняла памперсы, делала уколы, стирала его вещи, когда он не успевал добежать до туалета. Вы за все это время сколько раз ночевали здесь?» Молчание. Дядя отвел взгляд. Тетя сжала губы в тонкую линию. 1 раз в год, — подсказала я. На Новый год, когда вы приезжали с пирогами, делали селфи для соцсетей и уезжали через 2 часа, потому что праздник надо отмечать с семьей. У тети дрогнули веки. «Вы спрашиваете, как я посмела принять завещание?» — продолжила я. «Я ничего не принимала. Я просто делала то, что считала правильным. 7 лет подряд. И да, дед сделал свой выбор. Не вы, не я. Он». Голос сорвался только на последнем слове. Нотариус кивнула, словно подтверждая каждое мое предложение. «По закону, — сказала она, — завещание имеет приоритет. Вы, как дети, все еще имеете право на обязательную долю в денежном выражении, если признаетесь нетрудоспособными. Но дом и участок за Еленой». Дядя плюхнулся обратно на стул. «Мы это так не оставим», — процедил он. «Будем судиться». «Ваше право», — спокойно ответила нотариус. «Но предупреждаю сразу,
шансов мало. Документы оформлены без нарушений. Настоящая война началась после нотариуса. Звонки, сообщения, слезы, угрозы. Тётя звонила маме и кричала: «Ты вырастила монстра. Она нас всех обманула». Мама отвечала усталым голосом: «Она никого не обманула. Она просто получила то, чего достойна». Дядя присылал мне длинные сообщения. «Подумай головой. Ты одна. Дом большой. Тебе он не нужен. Ты все равно его не потянешь. Давай по-людски. Продаем, делим на 3, и ты еще в плюсе останешься. Не жадничай». Меня особенно задело это «не жадничай». Жадность ли? Не отдавать тем, кто 7 лет делал вид, что их отец уже уступил место финансам. Они пытались зайти с другой стороны. «Лена», — говорила тетя с неожиданно мягким голосом в очередном звонке, «ну ты же понимаешь, папа старый был. Ему можно было что угодно в голову вложить. Он не соображал. Давай признаем завещание недействительным, а? Ну, глупость же. Ты что, правда думаешь, что он хотел нас обделить? Я помнила письмо. Справедливости не бывает. Есть решение». «Да», — ответила я. «Думаю». Тетя вскрикнула: «Ты неблагодарная. Мы же семья». Это слово «семья» в их устах звучало как издевка. Давление усилилось, когда пришло время переоформлять дом. Процедура была долгой, с очередями, бумажками, подписями. Каждый поход в администрацию заканчивался тем, что я выходила оттуда как выжатый лимон. В один из таких дней я вернулась домой и увидела во дворе машину дяди. Он стоял, облокотившись о капот, и курил. «Нам надо поговорить», — сказал он, даже не здороваясь. «Мы уже говорили», — устало ответила я. «Всё решено?» «Нет, не решено». Он резко потушил сигарету. «Слушай сюда, Лена. Ты девочка. Ты не понимаешь, что такое недвижимость. Это ответственность. Налоги, ремонты, коммуналка. Ты утонешь». Я посмотрела на дом. Тот самый, который я уже 7 лет тащила на себе. «Как-то тянуло», — спокойно заметила я. «Думаю, справлюсь и дальше». «Зачем он тебе?» — взорвался он. «Ты что, тут жить собираешься до старости? Ну не смеши. Снесут всё к чертям через пару лет, застройщик зайдёт, а ты останешься у разбитого корыта. А так, сейчас продадим, деньги поделим, ты купишь себе нормальную квартиру». Он говорил уверенно, напористо. Раньше такой тон меня бы сбил. Теперь нет. «Ты застройщика уже нашёл?» — спросила я прямо. Он дёрнулся. «Причём тут это? Я просто знаю, как такие дома заканчивают. Ты ведь уже к кому-то ходил, да?» Не отпускала я. Поэтому всё так суетишься. Его молчание сказало больше любых слов. Вот она, правда. Не переживание за меня. Не семейная справедливость. Схема проста. Получить дом, продать землю за хорошие деньги, купить себе что-то поменьше. Остальное положить в карман. Я — лишняя деталь. «Я никому дом продавать не собираюсь», — сказала я. «И землю тоже». Он прищурился. «Посмотрим». В его взгляде мелькнуло что-то опасное. Через несколько дней мне позвонили из управляющей компании. «Елена Викторовна?» «Да». «У вас большая задолженность по коммунальным платежам за последние годы. Надо бы погасить». Я едва не рассмеялась. «Какую еще задолженность?» «Я все платила». «Не за все», — сухо ответил голос. «Отопление и содержание территории несколько месяцев подряд не оплачивались. Я открыла папку с квитанциями. Каждый чек был сохранен. «У вас ошибка», — сказала я. «У меня все квитанции на руках. Приходите с ними к нам, разберемся. В офисе управляющей на меня смотрели, как на назойливую муху. «Вот, смотрите, я разложила квитанции. Все оплаты здесь». Женщина за компьютером резко постучала по клавишам. «По базе нет», — отрезала она. «Значит, не проходили. Мне стало холодно». «Вы уверены?» «Абсолютно». Как потом выяснилось, кто-то помог ускорить процесс. На дом начали приходить странные проверки. Пожарные, санстанция, какие-то непонятные люди с блокнотами. «Мы по заявлению», — говорили они, — «поступила информация, что дом в аварийном состоянии, угрожает жизни жильцов. Возможно, придется признать его непригодным для проживания». Я не была дурой. Понимала, откуда ноги растут. Если дом признают аварийным, снос — дело времени. А дальше
застройщик, компенсации, схемы. Я сидела на кухне, смотрела на знакомые до боли обои, на трещину в углу, которую дед когда-то сам замазывал, и чувствовала, как во мне что-то меняется. Просто защищаться уже недостаточно. Нужна была ответная игра, справедливая, жесткая, по правилам. Первым делом я пошла к юристу. Не к знакомому по знакомству, а к нормальному, рекомендованному специалисту по недвижимости. Молодой мужчина в очках внимательно выслушал мою историю, просмотрел документы, завещания, письма из управляющей. «Схема стандартная», — сказал он. «Родственники не могут вас выкинуть законно, начинают давить через коммунальные проверки, признание дома аварийным. И что делать? Играть жестко. С документами. Вы все платили? Да. Есть чеки. Отлично. Пишем заявление о служебной подделке данных, требуем внутренней проверки. Параллельно запрос в прокуратуру по поводу инициаторов проверок. И еще кое-что. Он хитро улыбнулся. Что? Раз уж вы собственник, вы имеете право запросить архивные данные по участку. Историю перепланировок, сделок, строений. Вполне возможно, ваши родственники уже что-то мутят за вашей спиной. Чем больше накопаете, тем сильнее будет ваш ответ. Во мне проснулся азарт. 7 лет я занималась чужой жизнью. Пора было заняться своей. И защитой того, что мне по праву доверил дед. Оказалось, дядя действительно не терял времени. В архивах обнаружилось заявление от его имени еще до оглашения завещания. Он просил дать ему разрешение на предварительные переговоры с застройщиком как наследнику дома. Это заявление стало ключевым. Юрист помог мне собрать все документы в одну толстую папку. Завещание, письмо деда, квитанции, ответы из управляющей, копии заявлений дяди. «Вы понимаете, — сказал он, — что у вас сейчас серьезный рычаг. В каком смысле? Вы можете не только отбиться. Вы можете сделать так, чтобы к вам больше не лезли. Мне было страшно, но и странно спокойно. Финальный акт начался с того, что я сама собрала всех у нотариуса. Позвонила дяде, тете, маме. Нам надо встретиться. У нотариуса. По поводу дома. Голос тети тут же вспыхнул надеждой. «Ты одумалась? Решила по-человечески все оформить?» «Да», — спокойно ответила я. «По-человечески». В кабинете снова собрались все. Та же обстановка, те же лица. Только я внутри была уже другой. Нотариус посмотрела на меня вопросительно. Я кивнула. «У Елены есть объявление», — сказала она. Я встала. «Я думала», — начала я, «что после завещания все закончится. Но вы решили пойти другим путем. Я достала папку и разложила бумаги на стол. «Это квитанции», — показала я первые листы. Все эти годы я исправно платила за дом. Это ответы из управляющей, где почему-то не нашли часть платежей. А это результаты проверки, которую они провели после моего заявления. Я кинула на стол еще пару листов. Оказалось, что некто звонил и настаивал, чтобы мои платежи провисели, произнесла я. Угадать, кто? Тётя и дядя переглянулись. «Это клевета», — вскипел дядя. «Интересно», — спокойно сказала я. «Тогда почему ваш номер фигурирует в детализации звонков?» Он побледнел. «Это еще не все, продолжила я. «Вот заявление в администрацию, поданное от вашего имени». Я повернула лист к нему. «Вы просите согласовать предварительные переговоры о продаже участка под застройку как наследник дома. Дата — за неделю до оглашения завещания». В тишине отчетливо прозвучало тихое «ох» со стороны мамы. То есть, подвела я итог, вы были так уверены, что дом ваш, что начали готовить почву заранее. А когда выяснилось, что дед решил иначе, вы переключились на давление через коммунальные и проверки. Я перевела взгляд на тетю. «Вы тоже не отставали», — напомнила я. «Ваше заявление в санстанцию, пожарную». Она вспыхнула. «Я переживала за твою безопасность». «Конечно», — усмехнулась я. «Поэтому вы требовали признать дом аварийным с последующим расселением. Очень заботливо.
Я глубоко вздохнула. «Смотрите», — сказала я уже тише, — «я не собираюсь тащить вас по судам, хотя могла бы. За давление, за попытки мошенничества с имуществом, за ложные вызовы. Дядя напрягся. Но и жить в постоянной войне не хочу. Поэтому у меня к вам предложение». Они затаили дыхание. «Я оформляю дом на себя». «Как и положено по завещанию», — начала я. «Вы прекращаете любые попытки давить на меня через коммуналку, проверки, знакомых. Не появляйтесь здесь без моего приглашения. Не пишите заявление о сносе. Не ведете переговоров с застройщиками». На лицах промелькнула злая усмешка. «А взамен что?» «А взамен», — продолжила я не подаю в суд ни на управляющую, ни на вас. Не инициирую проверку по факту подделки сведений, не передаю эти документы в прокуратуру». Тишина стала вязкой. «То есть ты нам как бы угрожаешь?» — медленно произнесла тетя. «Нет», — ответила я. «Я вам предлагаю мир. Просто мир на честных условиях. Дед мне доверил дом. Вы пытались это обойти. Теперь у всех на руках свои карты». Нотариус тихо кашлянула. «Хочу напомнить, что в случае суда по подобным делам часто всплывают дополнительные факты. И не всегда в пользу тех, кто начинает». Дядя сжал челюсти так, что на скулах заходили жилы. «Ты думаешь, ты победила, да?» — процедил он. «Нет», — честно сказала я. «Думаю, что все проиграли. Но кто-то хотя бы честно платил свою цену». Я посмотрела на них обоих. «Решайте. Либо мы сейчас фиксируем у нотариуса, что вы не оспариваете завещание и не претендуете на дом и участок. Юрист мне подсказал такую формулировку заранее. Либо я иду в суд». В их глазах я видела все: злость, ненависть, растерянность, страх за свое хорошее имя, за работу. После долгой паузы дядя выдохнул. «Ладно». Тетя вспыхнула. «Ты что, с ума сошел? Мы не можем это так оставить». «Можем», — мрачно ответил он. «Иначе она нас утопит». Он посмотрел на меня. «Надеюсь, ты когда-нибудь поймешь, что деньги — это не все. «Надеюсь, вы когда-нибудь поймете, что люди, тем более», — ответила я. Документы подписали. Они вышли из кабинета, не попрощавшись. Я стояла у окна и пыталась осознать, что только что произошло. Это была не та киношная месть, где все падают на колени и просят прощения. Не было громких признаний, выброшенных телевизоров из окон, криков соседей. Была тихая, юридически выверенная справедливость. Дед говорил, справедливости не бывает, есть решение. Мое решение было таким: дом стал официально моим через пару месяцев. Я получила свидетельство о праве собственности и долго рассматривала его как чужую вещь. На листе бумаги были строки, печати, подписи, а перед глазами стоял дед, который учил меня чистить рыбу на этой же кухне, ругался, когда я неправильно замешивала тесто, и ворчал на эти ваши гаджеты. Первое, что я сделала, зашла в его комнату и открыла окно. В дом ворвался свежий воздух. «Ну что, дед?» — сказала я вслух. «Кажется, мы с тобой это сделали». Ответом была тишина. Но внутри стало чуть легче. Они еще пытались возвращаться. Пару раз я видела дядину машину на повороте к дому. Он стоял, курил, смотрел на особняк издалека и уезжал, не подъезжая ближе. Тетя пару раз писала мне сообщение. «Мы все равно семья. Ты хоть иногда вспоминай дядю и меня. Мы не враги тебе». Я читала и закрывала чат. Семья — не те, кто вспоминает о тебе, когда надо делить квадратные метры. Семья — те, кто в 4 утра держит тебя за руку, когда умирает твой дед, и не думает при этом о завещании. Таких людей у меня было мало, но они были. Мама, которая хоть и со своими тараканами, но всю эту историю стояла рядом. Пара друзей, которые приезжали и помогали таскать тяжелые коробки. Юрист, который честно делал свою работу, не пытаясь и вашим, и нашим. И дед. Да, он уже лежал в земле. Но его письмо, его завещание и его последняя воля держали меня крепче, чем многие живые. Месть ли это — оставить дом за собой и не дать тем, кто тебя выкинул, на нем нажиться?
Для кого-то — да. Для кого-то — просто справедливость. Для меня это был способ поставить точку. Точку в 7 годах, когда меня называли сиделкой, приклеенной к старому дому. Точку в их уверенности, что я всегда буду удобной. Точку в мыслях о том, что «ну а что ты хотела?» Наследство делится по закону. Теперь в этом доме каждое утро начинается с тишины, а не с чужих претензий. Я пью кофе на той же веранде, на которой дед когда-то чинил свои часы, и смотрю на сад. Он зарос. Работы не впроворот. Но теперь это моя работа. Мой дом. Мое решение. Иногда я подхожу к камину, провожу рукой по тому самому кирпичу и думаю о том, как одна спрятанная бумага может поменять судьбу, и о том, как много людей на свете уверены, что им положено что-то просто по факту рождения. «Этот дом тебе не положен», — сказал мне дядя в самом начале. Каждый раз, когда вспоминаю эту фразу, улыбаюсь, потому что теперь знаю. Иногда жизнь очень тихо, но твердо отвечает таким людям: «Нет, ни вам не положен». Если хотите еще истории про то, как люди проходят через предательство, учатся говорить «нет» своим же родственникам и добиваются справедливости не кулаками, а головой, подписывайтесь на канал и ставьте лайк. Здесь таких историй будет еще много.